Спеціалісти стверджують, відродження українського коняшства сьогодні залежить від дрібних фермерів. Сьогодні ми побуваємо в гостях у фермера Віктора Швачия та у його кінній садибі, яка схожа на справжнє американське ранчо. Історія фермера Віктора Швачія, можна сказати, почала ще у дитинстві у селі на Чернігівщині. Хлопець завжди дуже любив коней. Будучи школярем, впросив батька директора школи дозволити на канікулах попрацювати у колгоспі. Саме класніше було, якщо довіряли постілаша. От, я цау просив, от, щоб он переговорив з председателев. Ну і мені довірили. Вот. И я пас лошадей. Ну, туговато было в мае, когда еще ходишь в школу, а уже ж надо ночной лошадей выводить. Потом рано утром их забрать, ну, уже слуга забрать, пригнать. Они шли на работы. И в сентябре это было туго, потому что в школу ходишь, этот. зато лето было классно. Неконтролируемый. При роботі. Про любов до коней Віктор Швачій не забув ні в столичному університеті, ні на різноманітних керівних посадах. Згодом кабінетна робота зробила його успішним, але вже з кінця 80-х років чоловік мріяв про свою ферму. І Його мрія здійснилась. Що правда певним чином цьому посприяли два знакових знайомства: з Віктором Ющенком, який був тоді прем'єр-міністром України, та з Петром Гурвічем іпотерапевтом. Перший зацікавився його ідеєю створення Всеукраїнського центру іпотерапії. Другий показав, які дива зі здоров'ям дітей може творити спілкування із конями. Завдяки сприянню Віктора Ющенка Віктор Швачій отримав більше 30 гектарів землі для ведення фермерського господарства неподалік села Весела на Харківщині. От створити реабілітаційний центр для дітей з вадами опорно-рухового апарату там так і не вдалося. Фермер каже, через відсутність державної підтримки та зміну влади. Відмії про реабілітаційний центр не відмовився. Сподівається, інвестори колись знайдуться. А поки уже два роки розвиває своє фермерське господарство. Нині у кінній садибі вісім коней. Сам старший генерал. Когда то була така Єлена Петушкова, олімпійська чемпіонка. І у неї був хрібець пепел. це його наслідник. Йому 18 років. Українська верхова. Вторая Шанель. Кобыла. тротянинской породы. Рыжая. Очень красивая, классная. Самая большая, самая высокая. Следующая. Пепси. В паспорте она называется Мадам Помпидур Это очень высококровная кобыла. Но паспорт у нее на украинскую верховую породу. Но там очень много кровей намешано, высоких кровей. Вот. Классная кобыла, очень добросовестная, работоспособная, добросовестная и так дальше. Она в прошлом году провела ребенка. Вот это кобылка. Полиана. Ее кличка. Вот. От, есть такой на Украине знаменитый жеребец Ломитас, Это ее папа. Вот. Следующая Кобылка это вот деми, вот она, угу. украинская верховая. Деми это в переводе с французского малышка. Маленькая, очень толковая. Она балуется с ней, Видишь? она с удовольствием работает. Угу. Есть еще айвенго, вороной, украинская верховая, называемый его веник. Людя. Да. Есть еще кобылка Сицилия. Конечная кличка Циля. Ну вот, это рабка. Маленькая, беленькая она там ходит. Ну, беленькая она сейчас, а вот когда грязно было, она была грязненькая всегда. Она приходит, выходит сюда, вывалялась сразу, все, справилась, и потом надо очистить. Вот, и вот Сербия, все, всех перечислил. В планах фермера збільшити поголів'я, бо останні ще є два вільних місця. А в перспективі побудова нової стані ще для десятка тварин. Куні з кінної садиби участі у скачках поки не беруть. Господар каже, замолоді. З ними зараз працюють берейтори дівчата-студентки, які чотири рази на тиждень на ферму приїздять із Харкова. Не дорослимо ще. А чому? З ними треба постійно займатися, щоб їх виставляти? Прийшло <решло> мало часу для того, щоб о, тут закінчити, зробити поле, такий манеж, який він повинен буде зробити, ну і так далі. Так і далі, так далі, так далі. це запланую в цьому році зробити. Лошадь становиться взрослою і готовою к ось таким ось заняттям спорту где-то в 5-6 років. К сожалению, индустриализация развития спорта не только у нас, а и в целом во всем мире. Вот. Исходит из того, что вот мы видим скачки полуторалетних лошадей. Это еще же ребенок. К 6-7 годам, когда он становится взрослым, он уже инвалид. Если лошадь начинать, допустим, напрыгивать, если это конкур, или обучать 4-5 лет, тогда лошадь живет до 18-25, нормально, вот так дальше. В свое время Кизин был такой выдающийся советский спортсмен. Вот у него был и хор. Так вот, и хор, ему было 18 лет, когда они получили олимпийское золото в Риме. То есть по нынешним меркам это лошадь, ну как бы уже Правильно. дедушка. Вот, а по нормальным меркам это лошадь только как бы. Угу. Умная, опытная и так дальше. Вот он у меня опасается, 18-летний генерал. Ему 18 лет. Ну, никто не скажет, что ему 18 лет. Да, Да. Здоровый. Да. Угу. шустрый. А да вы их в эти коны? Да попала то есть те, которых полюбили с первого погляда, оглядали там и все? Э, те, которые... Заводы, которые отдают лошадей на мясо, там попадаются очень хорошие лошади с хорошими, с хорошей кровью и так дальше. Так вот их надо забирать и сохранять. Прагматизм и у нас, и на Западе сейчас по отношению к лошадям, ну, выше, чем любовь к лошади и к животному и так далее. Вот. Если, вот допустим, давайте посмотрим опять в историю. Американский континент. Были завезены лошади. Кем? Испанцами. Завоевателями. И Отношение у них к лошадям. Это инструмент для. Это боевые лошади, специально обученные методом насилия и так дальше, так дальше. И возьмем коренное население индейцев, которые получили, в общем-то, не породистых лошадей, а уже тех, которые там остались, которые вывелись и так дальше, так дальше. Но они стали это, на голову выше испанцев и так дальше. Это отношение у них отношение к лошадям было другое. Партнерское отношение. То есть не метод насилия, а метод партнерства и так дальше. Если, допустим, заниматься с лошадью методом насилия, да, она будет идти испанским шагом, она будет работать в железе, она будет получать золото на Олимпийских играх и так дальше и тому подобное. Но лошадь очень добросовестное, животное по, по сравнению с человеком она будет обязательно служить, будет работать, служить через боль и так дальше, будет служить. Вот, и невзирая на то, что это очень свободолюбивое животное. Но если лошадь чувствует партнерство, и если только каким-то образом ей объясняешь, чего ты хочешь от нее, она совсем по-другому работает. Это уникальные животные. И поэтому, если сравнивать, допустим, спортсмены так работают, так называемые натуральные отношения человека и лошади. Вот я сторонник второго. Тобто, партньорство. У всьому, що стосується догляду за кіньми та їх харчуванням, Віктор Швачій називає себе консерватором. каже, прислухається тільки до порад книги про коня авторства князя Урусова Урусова. Там, скажем, глава кормленні лошадей. Он пишет, по веками установленной традиции лошадей нужно кормить вот так. <соточка> и пошло 1, 2, 3, 4, 5. То есть, если посмотреть, допустим, лошадь на природе, что она ест? Вначале сочную траву, потом сухую траву, потом траву из-под из снега и так дальше, так дальше, так дальше. Да. Вот может быть, наверное, где-нибудь какое-то какое, -то, какое -то зерно, каких-то еще чего-то. Для того, чтобы энергетически, пополнить энергетику лошади, начали давать овес. Вот. И если кормить лошадь овсом и сеном, то лошади ничего не будет, все будет классно. Вот. И я больше ничем не кормлю. Они говорят, надо плющить овес. Может быть. Только тогда э, зубы не стираются у лошади. Если зубы не стираются у лошади, значит это своя беда. Вот это вот сенник, он рассчитан ровно на то количество сена, которое необходимо лошадям на 365 дней. За да сколько? Что? Сено 40 тонн. Часть мы заготавливаем, часть покупаем. Вот, но этот сенник в июле будет забит полностью. Вот, потом мы содержим лошадей не на опилках, а на соломе. Вот, поэтому нужно заготовить определенное количество соломы. А что на соломе? Тоже расскажу. Значит, если лошадь стоит на опилках, это удобно для э -э уборки, но это не очень удобно для лошади. А у нас здесь девиз. Здесь любят лошадей, а не себя на них. Классный. Сено раздается ну, на глаз. Не, не взвешивается. Лошадь должна съесть. Где-то 15 килограмм сена в сутки. Угу. Сделать 35 тысяч движений жевательных в сутки. Это посчитали англичане. Как они считали, я не знаю, но это я прочитал. Вот. И поэтому лошадь должна 18 часов жевать, 6 часов спать. Давайте возьмем такой вот пример, ну вот взял он там, допустим, мы там кормим их, если они стоят зимой, вот, то 7 раз, 7 раз понемножку. Вот. ну дал там так, дал так, сколько там, я знаю, 15, не 15, ну лошадь съела все то сено, которое, в общем-то, ей дали. Если это опилки, она стоит, скучает. Если лошадь скучает, значит, у нее появляются конюшенные пороки. прикуска, там, медвежье раскачивание там, и так далее. ей скучно. Современные модники говорят, давайте лошадям игрушки. Пусть она играет. Да, они будут, действительно будут играться. Но если лошади дать корм, то ей не нужны игрушки. Она будет стоять лениво жевать. Вона сделает свои тридцять п'ять тисяч біживательних двіжень, а потім постійно. От і по тому, якщо в ній є соломи, качнеї соломи. она наклонится эту соломинку, Пожиє. Виктор Андрійович сподівається, що конярство в Україні все-таки відродиться. Він погоджується із думкою тих спеціалістів, які стверджують, що розвиток українського конярства нині залежить саме від дрібних фермерів і що необхідна приватизація державних конезаводів, більшість яких, на його думку, у занедбаному стані. Якщо Коні будуть у приватних фермерів, то крім всього необхідного, яке е, повинна одержувати, одержувати кінь, поголів'я, ще є любов. Якої немає в державних підприємств. Віктор Швачій стверджує, не було б його як фермера, якби не підтримка сім'ї. Заради чоловіка і здійснення його мрії у село переїхала й дружина Віктора Андрійовича, пані Олександра. І захватом до справи діда фермера ставляться і його онуки, які проводять на українському ранчо канікули. Я, як переїхав сюди, то мені зараз їх, як їхати у Харків. Я так відкладаю, так відкладаю, так не хочеться, так не чесно. От мені тут класно. Фермерське господарство кінна садиба демонструє, якою ж може бути сучасна українська ферма. Усе тут побудоване з нуля за проектом властика, скрізь на території дизайнерські дерев'яні вироби, які майструє сам Віктор Швачій, а головне тут доглянуті, щасливі коні, які живуть в любові і в першу чергу не заради прибутку, а як підтвердження тому, що дитячі мрії і захоплення здійснюються. Моя історія успіху це історія целеспрямованості, каже фермер Віктор Швачій. Сьогодні у його планах підготовка манежу для занять коней, виробництво кумису, презентація ферми як місця для сімейного відпочинку і все-таки створення реабілітаційного центру іпотерапії. Ось таким певно і має бути сучасний український фермер, цілеспрямованим, амбітним і безмежно закоханим у свою справу, всім бюрократичним, політичним та іншим перепонам на зло. Так ферма. До встречи в следующей программе.